Всем привет! Сегодня я буду проходить замечательную игру под названием Cheat Escape. Нужно нажимать. А дальше куда нажать сюда? Давно не играл в эту игру, а что за сырок? Это геймпас. Дополнительная жизнь пишет. 28 баксов. Слышишь? Это крысы. Крысы Фатимия. Она за мной бежит. Стойте, секундочку. Я наушники неправильно. Вот, все теперь нормально. Ну, давайте теперь сюда пойдем. Я нашел какой-то сыр. Там писало 1 из 9. 9 сыров найти. А чё я так странно бегаю? Я, то есть, прыгаю. Уже 3 сыра. Найс. Сзади. Она за мной бежит. Она за мной бежит. Ключик зеленый. У нас теперь есть ключик зеленый. Я сюда пролезу. Пролезу. Сырок. Сыр. У нас уже 5? Да, 5 сыров. Хороший результат. А уже только 2 минуты. Ой, 3 минуты точнее. Я бы не сказал, что это спидран. Просто прохождение. Ясно. 2, 4, 8, 3. Может 3, 8, 4, 2? Легчайшая головоломка, которую я видел в своей жизни. Будут пугать нас или нет? Пожалуйста, не надо. У меня психическая норма заканчивается на 0. А чё тут повсюду лампы? А не люстры. Ну хотя... Тут и интерьером и не пахнет. Я могу взять радио? А теперь красный ключ у нас есть. Ясно. Мне нужно отойти. Но я не могу. Я не хочу. Мне нужно пройти это. Уже 5 минут. Я чувствую боль. Палка. Нам что, снова идти туда, к зеленому? Ну там, типа, я видел синий ключ. А синий ключ я не знаю, куда вставлять. Тут? Нет, тут выход. Тогда... Ну, вроде бы ключ вставлять там, где... Сверху, там синий ключ. Да. Я вспомнил, где, да. И мы снова здесь. Паркур. Ну, сложнейший паркур. Вообще, абсолютно. И сырок. Теперь выходим отсюда. И где мы? Ага. И синий ключик, ей! Это достижение.
Но мы не в Майнкрафте, к сожалению. Теперь вот сюда. Да. А куда она ведет? Ну ладно, давайте. Раз, два, три. Ага. То есть все, мы прошли игру так быстро, а выход вот там. Где-то возле зеленой двери. Вот тут. Серьезно, вы издеваетесь? Я за 7 минут прошел игру. Это мой рекорд. Ты прошел игру. Ты можешь убежать? Что? Что ж, ты можешь убежать или что? Куда идти? К фонарикам. У меня есть ключики. А можно я назад пойду? Там, как по мне, безопаснее в темноту идти, но не к этой крысе. Но... ну, то есть на этом заканчивается мое прохождение, да? И там еще вторая часть есть. Если там есть вторая часть, то я ее по-любому буду проходить в других роликах. Ну что ж, я думаю, на этом можно заканчивать. И до следующих видео.